дорогие жители, наши зрители. Сегодня у нас передача «Как отдыхает молодежь на Новый год». Давайте пройдемте. Вот так вот выглядит обычная тусовка. А вот типичная ее вода. Скажите, вам нравится вечеринка? Конечно, она веселая и новогодняя. Новогодняя вечеринка? Да. Спасибо. А что вы ели сегодня? Я сегодня ел, ну, поскольку Новый год, конечно же, оливье, конечно же, мандарины mm -hmm. и праздничное мясо по-французски. Хорошо, отдыхайте, хорошо. Что скрывается за дверью? Нужное место. Это типичный обитатель новогодних кусорок. что еще лето? Ну, мне нравится, ну, что не помню. Что вы отдыхаете? Ну все чувак, хорошо. Охуенно. Заледите. Понятно. Охуенно. <laughs> а я вам сразу скажу. Кто больше всех тут подавляет. Хорошая вечеринка. Не обходится без праздничного стола и закусок. У нас и покатаются, и высыхают. вижу, здесь пакет с борщом масло, икра. Все, что я уже хочу, что замечательно. этот парень? Кто знает? <реклама> Ёб милую, Чё ты хочешь? Иди к тебе не Так, мы с экспертами посоветовались готовы выставить финальные баллы этой тусовки. Это в общем, на столе. Примерно 6 баллов из 10 по этой шкале. Как видим, на столе к четвертому часу ночи остальные доогрышки. Можно сделать вывод, что еды было много. еще мало. Ну в общем ставим 7 из 10 по этой шкале. максимально 10 из 10. Спасибо.